Алексей, доброе утро. Ай. Ай. Что у нас там за окном? Давай посмотрим. Ну-ка. Ого, там снега навалило. Чувак, видите, чистит территорию. О, смотри, куда он ее сваливает. Наша машина заваленная, вот стоит, да, со сноубордами заваленными. Папа сейчас будет разгребать. Сейчас пойдем сначала на завтрак. Ох, мы выдвинулись. Куда идти-то? Туда. Туда? За мной. Пошли. Пошлите, дети. Вот туда. Так. Мы где-то через здание идем. Между зданиями. Обалдеть, сколько снега насыпало за ночь. Свежий снежок. Но там туман, плохо, что в горах. Надеюсь, все видно будет. Да? В чем magic? Понятно. Тут есть фрукты, молоко, сок, чай и кофе. И бейглы. Все, больше ничего нет. Да. В общем, мы вернулись в родные пенаты. Завтрака-то нормального нет. Но мы взяли вот бейглы, Филадельфию, напитки взяли. Сейчас позавтракаем дома. Мы позавтракали. Наряжаемся, видите, собираемся ехать кататься. Да, Леша? Папа там разгреб машину. Сейчас сноуборды отцепит и покатим. Уф, наконец-то мы выдвинулись. Да. Снимаю. Очень легкий. Я вот эту машину вот так вот руками расчистил. Ну, классно. За 2 секунды. Не примерз. Вообще, вот буквально. Красотища. Да. Классно. Это вообще падает как пилина. Because it's made out of the snowflakes, Dad. Yeah. Oh my gosh, look. Дети сейчас расчистят тут все вместо уборщиков. Снег классный. Очередь большая? Все, выдвигаемся. Ура! Палки не забудьте для Дани. А снег-то прилично идет. Да, вообще. Смотрите, вон там вот видно, как он идет. Можно slow motion снять. Slow motion, снег. Мы наконец вышли. Идем. Там вот улица пересечения, и там уже будет гондола. Че, тяжела ноша? Тяжела. В ботинках? Да, тяжело. Смотрите, это Лешино творчество. Snow Art называется. Сноубордом нарисовал. Ой, там какой туман. Ребята, посмотрите, какая очередь. А посадка вон там внизу. Очень длинная очередь. Так делают. Ну что, мы почти дошли до посадки. В принципе, не очень прям долго, да, ждали? Минут 5 прошло здесь. Да. Смотрите, Смотрите, сегодня какая погода. What? Даже не видно озера. Но красиво, елки все в снегу. No, we're not going to. Какие люди в Голливуде? Ну как, вы уже катнули? Какой снег сыпет, ребята, надо скорее, Едем. На, держите как свой. Держи свой сноуборд теперь. Поехали. Так, папочка,
поехал кататься, а мы с пацанами идем кататься вот на вот этой горке, да? Пойдемте тренироваться. Пацаны пристегнулись, Леша пристягивается. Сейчас поедем вот на этой штуке. Да, смотрите, мы едем по тоннелю. Леша вперед уехал. Где-то он там. А Вовчик тут со мной. Кто-то там упал, поэтому мы остановились. Мы прекрасно съехали с этой дорожки. Вова молодец. Леша вообще знает, как это делать уже. Вова тоже знает. И у тебя очень хорошо получилось. Ты съехал прекрасно, никуда не упал. Но у нас это съехал штуки нету. На другом. Ну здесь видишь? Вот здесь прекрасно ты съехал. Молодец. Смотрите, сколько снега много. Тут вообще падать не страшно. Алекс, осторожно. Мам, посмотри на солнце. Солнце, да. Солнце не видно. Класс, класс. Так, давай. Че, ты упал? Че, болит нога? Посмотри, класс. Смотри, как много снегу. Тут вообще учиться и учиться. Учиться, как снег брать. Я туда пойду. Алекс, давай. Давай. Опа. Все. Let's do it. Не бойся, смотри, как много снега. Можешь ехать вообще по прямой. Да. Давай, Алекс. Не бойся, вниз. Опускай сноуборд. Вниз по склону. Так, давай, давай, Алекс. Смотри, сколько много снега. Класс, класс. Объезжай, главное, людей. В людей не надо ехать. Я попробую там, где люди. Молодец, Алекс. Во-во-во. Давай, давай, давай. Класс, класс, класс. Опа, опа. Видишь, как хорошо? That's pretty slow. Да, slow. I'm gonna go. Давай. It's too slow. Молодец. Давай, давай. Вперед не наклоняйся на это. Воу, ничего себе, Вовчик. Ого. Круто. Класс. Давай. Вот, молодец. Уху. Уху. Вообще. Улет. Вова молодец. Вова бесстрашный. Опа. Так, давай. Молодцы. Снега, конечно, дофига. Молодец, Вова. Все хорошо. Ой, молодец. Видели, как он переворачивается? Алеша молодец. В снег в глубокий не надо ехать. Что-то столько народу внизу тусуется. Давай, Леш, давай. Давай, зайчик. Здесь снова не надо ехать. Давай, давай. Вот, смотрите, видите, дорожка. Вот дорожка. Давай, Вовчик, давай, молодец. О, красавчик, красавчик. Алеша, давай, выкарябывайся. 2:30. Тебе нравится тут? Кстати говоря, туманчик рассеивается. Нам бы вот поехать вон туда, потому что вон там нету столько снега. Во, молодец, молодец, молодец. Вовчик молодец. Красавчик. Умничка. Тяжело, конечно, им кататься в таком снегу. Сноуборд плохо едет, они застревают, закапываются. А на канатке, смотрите, сколько народу. Посмотрите. Жесть, просто жесть. Ой, жесть, дети что-то роют. Закатали бы вот, конечно, эту поляну. Но нет, никого нет закатывающих. Прям без этого тяжело. Вовчик там застрял, а я на сноуборде, поэтому не могу ему помочь выкарабкаться оттуда. Вон, видите, он мучается, бедняга. Алеша где-то съехал уже. Алеша, вон он. Вот он. Вылез, наконец.
Выпрыгивай. Вова спустился. О, молодец, упорный. Алеша хорошо катается по такой этой. Но, блин, со снегом с этим кошмар. Смотрите, все метет. Туман опускается. Конечно, тяжело. Но мы не сдаемся. Тренируемся. Вон кого-то везут, кто-то уже упал. Кто-то упал, и его везут. Они умерли. Нет, не умерли. Просто упал. А, Вовчик, давай, молодец. Выкарабкивайся. Сегодня у нас просто челлендж. А, вылез тоже? Вот это да, вот это очередь. Чтобы просто зайти внутрь. А изнутри никто не выходит, походу. Где наши дети? Дети! Алекс! Мы здесь. Так, короче, мы берем вот такую пиццу здесь с детьми. Сейчас мы еще это возьмем, это картошка там где-то есть. Дети едят на улице, потому что внутри нет места. Мерзнут, но едят. Синеют, но едят. Доедаем, да. Вообще капец холодно. Все, спускаемся вниз. Сейчас пойдем. Сейчас пойдем. Все. Мы идем на гондолу. Ой, Данечка, спасибо. Вы молодцы. Все, мы погрузились. Нет, мальчики молодцы. Я даже поснимала. Я сначала 2 раза поднималась с ними без сноуборда, потому что, ну, за Вову переживала. А потом, короче, со сноубордом мы все вместе с ними катились. А ты сама как, расскажи. Ну, я сама на это... Я тренировала другую ногу сегодня. Неудобно. С другими людьми, и там было 8 человек. Да. И что было? Мы просто говорили, что... Ой, вообще, они болтали как не без умолку. Красиво как, да? Обалдеть, какое тут снежище. Мы спустились сверху вниз. Вообще обалдеть. Классно покатались сегодня. Вовчик, ты накатался на сегодня? Что мне больше всего понравилось сегодня, это как я нечаянно направо. Ой, ты вообще отлично сегодня, Я молодец. нечаянно направо, а потом упал. Да. Но потом stand up back и проехал. Молодец, ты молодец, умничка, просто умничка. Ой, что тяжело, что в конце было много снега. Много очень снега, да. И он до сих пор идет, весь день сегодня снег идет, всю ночь. О, у нас, кажется, уборку делали, да? О, классно. Вернулись мы домой. Папочка сейчас пристегнет сноуборды к машине. Так, Юрий Алексеевич, мы опять в путь-дорогу, да? Добывает опять еду. Короче, с учетом этого завтрака дурацкого, который здесь, нам надо запастись завтраком. И что-то на ужин купить. Смотрите, машину только он недавно разгреб, а она уже опять вся в снегу. Да, мы когда пришли, я ее полностью почистил. Да. Но снег валит и валит и валит. Let it snow, let it snow, let it snow. Прям зима натуральная. Ой, осторожно! Ой, ребята, у нас тут зима и холодно. Очистили немножко, да, машину? Выдвинулись. Мы опять в том же месте. В тот же час. Рейлис. Ой, заносит, ребята. Пурга. Пурга. Кстати, авокадо можно взять, но оно стоит $2. Ой, 2 за 5. $2,5 авокадо стоит. Обалдеть. А тут манго какие-то прямо уже переспевшие. Ничего себе, смотрите, сердечком, видите, выложено. Это к Дню Святого Валентина, наверное, было, да? Я веду вот кашу какую-нибудь вот такую взять. Ее разводить. Здесь, смотришь, сразу... А она в пакетиках, наверное. Разводить? тебе все равно миски. А здесь вот залил ее и все. А тут смотри, сколько ее много. Тоже 2 за 5, но тут целые коробки 2 за 5. Я знаю.
Или ее варить надо? Это не быстрого приготовления каша. Как ее делать? Варить-то негде. Так, где написано, как ее подготовить? Сейчас посмотрим. Ага, понятно. Надо еще горячее молоко. Короче, горячее молоко надо. Где-то такие баночки еще должны быть с такой кашей. Такая еще есть, смотри. Тоже, наверное, как-то заливается кипятком, да? Ну, это тоже $2,5 стоит. Да, каша $2,5. Тут видишь, тут просто тут еще всякие Maple, Brown Sugar, это слишком сладко, вот тут Chocolate Chips. Ну да, я про это тебе и тоже говорю. А peanut вот butter. смотри, есть еще. Просто нету, что ли? Вот. Видишь, Классик. что? Вот, Strawberry Dark Chocolate тоже. Ну нет, на самом деле можно сделать кашу вот такую вот. Просто я не пойму, она там пакетики или что там? Ну да, packets. А, пакетики? Их 8 можно высыпать. пакетиков. Вот смотри, она стоит, Тоже например, Maple 2 за Dark 5. Chocolate. Ну да, raisins, Вот date и можно, да, walnut. но дети не будут с этим, да? Дети и так ее не будут, наверное. Вот есть peaches и крем. Кстати говоря, Вот смотри, можно, есть мне кажется, Maple Cream. Смотри, вот эту фирму мы что-то брали в Costco. эти, гранолу. Да, вот Это смотри. не только в Costco, это в Я трейдере понимаю. продается. Вот она быстрорастворимая. Юра, смотри, есть разная, с разными флейворами. Давай вот такую возьмем. Может быть, они что-нибудь из этого выберут. Давай Да, вот эту попробуем возьмем. такую, да. Потому что тут хоть они выбрать смогут. Ты если говорила, что. вот они мелкие вот эти, да? Вот эти мелкие всякие, вот эти вот яблочки и все такое. Я думал, ты они- имела в виду сами зернышки. А, нет, я имела в виду вот Ну добавки, ладно, нормально, добавки. Давай. Сколько Так, она давай. стоит? $8? Вот это, наверное, да, ее? Да. $8 за 18 пакетиков. Угу. Тоже на Так, какие-то шоколадные, да. Ну, очень легкие. Да, их потому что совсем сколько грамм? 284 грамма. А где наши, которые вот обычные? Вот внизу. Кто попал? Вот они, вот они. Family size, это наши. Ну, смотри, $6,5. У нас, по-моему, дешевле, да? У нас, по-моему, дешевле. Ну, в Walmart дешевле. 513 грамм, ну ладно. В Walmart дешевле. Но шоколадных я больше таких, которые наши едят, что-то особо не вижу, да? Так, Максу опять берем вот эту штуку, ему понравилось. Я не знаю Так, еще. Вова тоже такую хочет. Максу мы взяли лапшу, вот с такой курицей, вот это взяли. И еще вот это что-то красное. Sweet sour chicken. В общем. Тут еще рис есть белый, Юра, если Леша хочет. Леша же любит белый рис. Ага. Да у него магничий есть. А, точно. Сегодня не понедельник, поэтому суши, допустим, да, но их тут больше, их тут 12, как Макс говорил. Вот в Сейфе 12 штук. Ну, там тоже было, они просто по деревянам лежали, там было Да. точно не меньше 10. Смотри, сегодня с креветками какими есть. Но я не хочу сегодня Там было суши. не меньше 10. Чикен торти я не хочу. Вот сегодня такой суп есть и baked potato. Сегодня нет сладкого супа. Ой, этого томатного нету. А, подожди, она с мясом, что ли, еще? Ну, конечно, она совсем. Ну, как вот раньше делали, вот у нас там в Алмате вот такую картошку запекали, разминали все. Вот смотри, какая еще есть паста. Да. Хампилини. Да. Вот есть, смотри, рыбка здесь. Вон какая. $8 каждый день. А, каждая? Ну да. Картошка только $5. Да, ну картошка, она, конечно, жористее будет, чем рыбка для тебя. Ну давай, решай. Не знаю, я не решай. хочу. Ну, Да, давай такой возьмем на двоих. Это их, да, суп от Релиса? $6 стоит. Когда его Окей. надо съесть? Написано? use by 17 марта. 17 марта? Ничего себе. Ого. Да. Ну ладно, давай, решайся. На двоих возьмем, давай, я просто Давай, много не давай. хочу. В Costco, помнишь, почем мы покупали? Гранатовый сок. Не помню, это он же как раз. $6, кажется. Это была скидка там, да. Да, а тут 6,69 маленький стоит. А смотри, какой еще есть у них. Peach Passion White Tea. Ну, то есть это чай типа Да, да. на основе сока. Вот это, да, Макс хотел? А с каким вкусом он хотел? Вот это, кстати, хорошее тоже.
У нас, по-моему... Вот это? Нет. Ну, это Ice Tea. Он сweetener, да. А Snapple тоже Tea? А, Да, он тоже да, Tea. Да. А, Но он, по-моему, он с чем? А, подожди, а с чем он хотел? С каким вкусом? Персик. Есть манго, корица. Он не любит корицу. Груша. А, есть какого? Яблоко, киви. Вон малина. Ну, давай, спрашивай. Кренбери. Короче, выбрали Максу Пектин. Липтон, потому что он Молодцы. без сахара. No sugar написано. Да. Я вот смотрю, Потому что в здесь. этом Snapple там 40 грамм сахара. Кошмар. Давай, бери. Там, тут 12 вообще бутылочек, а не 6. Ну, вот именно. За те же деньги. За те же деньги. Потому что это просто чай. Да. На сахар не потратили деньги, вот тебе и дешевле вышло. Да, Надо давай рассказать? еще. Что он меньше пил? Он тоже с сахаром, да? А, или он без сахара? Это сок. А, потому что сок, он- потому что стопроцентный, да? Какой-то сок стопроцентный. Подожди, не помню. 30 Это может быть sugar. не 100%. Это пунш, У них, это же, у них смесь. же 2 было, помнишь? Да, да. Нет, это... 10% сока. Это наоборот. А, это вода, это не короче. сок, да, мы брали 100% сок, а вот он. Да. Вот такой, да. А это из этой серии, где там вот этот вот кулер. А вот подсыпать. смотри, стопроцентный сок. Да. Яблочный. Кстати, здесь они стоят не сильно дороже. Да, ну нафиг этот кот. Давай возьмем. Вот Берри он любит тоже. А, ну давай. Давай возьмем. Вареные яйца, почищенные причем они. Да. А вот это тоже вареные или нет? Нет, не знаю. Я думаю, нет. Нет, наверное, да? Large. Нет, наверное, не вареные. Смотри, тут 6 яичек стоит 3,99 вареных. Ой, не вареных. А тут 3,99. За ту же цену 6 яичек уже сваренных и почищенных. Интересно. Но они, наверное, не органиченные. Ой, не органические яйца. Давай, на завтрак. А, смотри, какие они маленькие яички. Ну вот. Ну, Макс любит вареные яйца. Надо, не надо. Больше не знаю. Наверное, не надо. Йогурты. Леша вчера схомячил эти йогурты, которые я вот эти я купила. На них сейчас акция, кстати, смотри, сколько они стоят. Они на самом деле Да, класс. $1.79, а тут они по 99 Вчера центов. не была акция, да? Кажется. Была акция, я поэтому и взяла. Короче, вот этот надо Он хотел взять. вот такие, да, с этими. Мне кажется, ему понравится... Нет, это что Морс. такое? Вообще Там- с морсом. А там он хотел, чтобы что-то сыпалось в него. Вот сыпятся А, там да. чипсы. Окей, Chocolate давай chips. такой возьмем. А ты вчера из них Я какой брала? кокосовый брала. А, кокосовый? А где он? Я не вижу. Наверное, его Вот этому нету. тоже Вот понравится. коконат, видишь, был? Разобрал. Дарк. Нету. Смотри, вот этому, наверное, тоже понравится. Бери, он много ест их. Он вчера 2 съел. Карамелька. Тем более, да. А вот это минт, да? Да, может, Подожди, кокосового нету, что ли? да, разобрали. Нет, я вижу там всякие лайн. Я вижу, они все зеленые. Точно? Да, честно тебе говорю. Понятно. Смотри, карамель. Соленый Кранч. карамель, он тоже захочет. Ну, возьми тогда еще вот Да, такой. лайн давай еще. И какой-нибудь еще. Нет лимита. Нету. Я хочу вот этот Ты если это попробовать. можешь сахар заменить, да, есть? Нету. Смотри, no added sugar. No Ну, artificial sweeteners. Ну, значит, есть sweeteners Нет, натуральные. никакие. Смотри, может быть culture стевия. grade, Ну, это неплохо, в смысле. root fiber. Вот смотри, чикори root fiber. Вот это, наверное, Цикорий. дает, да, сладость. Но это не artificial, это. Но написано, Смотри, а что вот чобани. 5 граммов сахара. Вот. А, ну вот видишь. Но, а тут смотри, Ну, это- сколько. ну, понятно. Да. Смотри, а вот смотри, чобани, less sugar, смотри, тоже. Ну это просто без ничего, no понимаешь? artificial flour, нет, они с blueberry. А, Смотри, no fake fruit, no sweeteners, no preservatives и так далее. Так, состав смотрим. Cultured low fat ну milk, тут вот этот water, гуаргам, или как он cane sugar, называется. Тут да. ничего такого нету. Blueberry пюре, фруктовый пектин, гуарган, да, фруктовый vegetable. Вот здесь ничего такого нету. Juice концентрат, lemon juice концентрат. Вот это, мне кажется, А что там хороший. есть? Ну, ничего такого страшного. Cultured grade, non-fat milk, вода, вот этот вот root fiber, Для сладости. contains less than... Интересно. смотри, of stevia leaf Вот, extract. стевия, нормально. Но стевия. тут 1% всего. Да. Natural flavor, vegetable juice concentrate for color, lemon juice concentrate, sea salt и витамин D3. Вообще прекрасно, мне кажется. Так, с чем взять его? А, вот тут разные есть.
А, их надо 5 взять, да? Или 4 надо взять? 4 за $5. Окей, сейчас. Ну, я, наверное, все вот вкусы выберу. Молоко нам тоже надо, да? Давай вот попробуем. Давай, whole milk, это нормально? На него, да, с него скидка. Тоже, кстати, случайно. Да, Вове не понравилось сегодня молоко, какое-то оно было не очень. Окей, давай. Нам хватит, да? Хрустики там. Кофе запить? Нет, хрустики же Хрустики. заливать. А, ну подожди, с хрустиками одну у нас купнем, если что. Леша не въест. Макс. Ну ладно, еще потом купим. Да. Шоколадку. Какую шоколадку взять? Смотри, какой дорогой тут этот линд. Смотри, 92. Это Чирардели, да? Гирардели. Гирардели называется. Гирардели, да. Не Ой, Чирардели. смотри. Ну, Да. ты посмотри, $4. Обалдеть, какие-то цены. Помнишь, у нас 2000 тенге стоило? Ой, да? смотри, есть таблерони, оказывается, В Алмате темный. 2014. Вон, видишь, черный Да, таблерон. да, вижу. Ну вот еще есть, вот смотри, какие. Вот какие-то, Нет, видишь? 55%. Вот это какой? 70. 70. Смотри, Да, какие у него. 10 ровно. Потрогай они такие. Ну, по-моему, не 100 грамм. Ну, все равно, смотри, 3,19. Лучше за 4 взять тогда. Линд с апельсином, наверное, ну. А вот с чили. А вот какие-то, смотри, 2 за 5 органические Бананы. шоколад. О, да, ну-ка. Вообще хороший шоколад. Вот этот тоже хороший шоколад. Да. Смотри, Нет, Сисап. О, смотри. В трейдере, конечно. В трейдере нет. Мадагаскарский мне понравился тогда, да? А это Да. какой? Это, что написано? не знаю, какой. Very Dark написано. Very Dark это какой? 71? Ну, Вот, так подожди, а вон 80, 88 Да-да-да. есть. 92 есть. Что стоит все одинаково. Да, попробуем. нет, они Только они нормальные. обычные, да, подожди. Что ты нашел? Мадагаскар. Pure Dark. 70%. Да, не очень много, что здесь. Какого бинс, конечно. Да, нормально. Так, Ну, давай, бери. Помидорки, может, такие же маленькие взять, как вчера. Вот такие, да, мы брали? Удобно их было, в принципе, да? да. Скушать. Мне кажется, это их цена. Ну, ладно, Ну на. ладно. А я где-то находил их целый. По-моему, вот это. А, вот. Ну, может быть, да. 79, окей. А китката нету. Хаген шоколадный с темным шоколадом. Крутой. Вкусный должен. Да, такое помню было мороженое. Так, Что, нету китката, да? нету. Ну, давай возьмем эти. Там. Смотри, есть клондайк конс. Ну, это... Что еще есть? Драмстики вон есть. Да. О, шоколадный с шоколадом, да. $7,5. Это что? За сколько? За 8, да? Ну ладно. Да, давай. Да, почему-то нету китката. Вообще такое редкое мороженое, да? Удивительно. Шоколадное с шоколадом внутри и снаружи. И даже вафли шоколадные. Круто. Смотрите, одновременно на витрине горячий Сейчас нам шоколад подписчики расскажут, и в этот чем Бейлис. дело. Почему их вместе а вот еще, кладут? смотри, кофе. Кофе и тоже Бейлис. Может быть, варят кофе? Или просто то, что и то, и другое? Ну, Да. он сам по себе кофейный же, да? Ну да. Такой. Почему интересно это? Их вместе Кофе делают. добавляют. Его в кофе добавляют. И, в какао, да? И получается Irish кофе, да. А в какао Горячий для детей. Каких детей? Для взрослых детей. Вот эти мандарины мы хотим попробовать. Вот здесь вот они стоят подешевле. Разве? Да. А, смотри, да, они такие же? Они немножко здесь такие. Ну вот те они, прям вот. классные. Вот они, вот. Сколько стоит? $6 за 2 ЛБ. А те сколько стоят? 4, $5 за что? $5 за штучку, кажется. Или за паунд? Ну как ты их взвешивать Сейчас будешь? посмотрим, там весят на кассе. Так вот тут и так Да, но они не 5,90. такие. Смотри, Как видишь, не такие? они Название затрескивали. такое же. Да, суммацит, но посмотри на них. Они вот, ну, слегка подъединятые. Смотри, какие эти морщинистые, какие те морщинистые. Блин, Юрий. Я думаю, надо брать эти. За паунд они стоят 4,99. Ну, Да. нормально, да? Какие они? Жесть, они уродские прям, как Да. мозг. Но должны быть вкусные. Ну Говорят. попробуем. Говорят, Сегодня очень будет у нас вкусно. и проба Проба мандаринов. мандаринов сумо. Сумо. Сумо мандарины.
Сразу съешь, и сразу тебе будет много мозгов, 5 да? долларов вот это вот вышло, а там Да. 6 долларов 2 2 паунда. паунда. Но они мелкие те. Да, мы решили попробовать прям настоящие. Смотри, они сезонные, они только вот с января по апрель. Ой, ничего себе. Так это какой-то эксклюзив, да, прям? Интересно, интересно. Ну, в общем, вот здесь есть эта ссылка, где можно посмотреть про них, что это вообще за фрукт. Смотри, написано, короче, this season become an expert on Sumo citrus, the fruit everybody's talking about. И все, короче, их как-то зарекламировали по ходу. Надо это пробовать. Что у нас каждый Мы день по победили. $87 будет? Вчера Я сколько не знаю, было? 80, Тоже да, с 80 с чем-то, чем-то, да? 89 или 80. Капец, ребята. Вот так вот. Видите, как не дома питаться? Вот так вот. Это вам не недельная закупка на $200. $60. Я говорю, Ну, я 70. думала, может быть, надеялась Даже я на промазал. лучшее. Ладно, все, мы поехали. Сейчас приедем, будем пробовать мандарины. Смотрите, какой у нас закат. Прям такой, знаешь, как на Северном полюсе. Да? И машина опять вся замерзла. Мы забыли купить миски для каши и прочего. Купили вот сейчас. Вино тут, конечно. Нет, все видно, Юрий Алексеевич, Ну что, не попробуем? переживайте. Что это за Что это за чудо-хайп? Ой, а где-то внутри. Мандарин. Ну как? Мандарин. Ну, как мандарин же обычно. Ну да, Так, чистится. О. толстая кожура такая. Алекс, хочешь попробовать мандаринку? Сумо. Вот этот сумо. Not really. Почему? Одну дольку. Макарони он ждет свои. Ну да. Одна. Ладно, мы тебя оставим. Они такие огромные, как апельсины, да? Да. Так. Что в них особенного, просто хочется понять. Стоят они вообще того? Они прям как апельсины. Стоят они 2 с чем-то долларов за штучку. 3 долларов за штучку. Ну-ка. Ну, давай. М. Что особенного? Ну, попробуйте. Давай. Вкусные. Вкусные. Сейчас. Кто здесь? А кто закрылся? Там Дети, наверное. дети, что ли, закрылись? Заходи. Мы пробуем новые Попробуй. сумо мандарины. Сумо мандарин, смотри, какой. 3 доллара за штуку, прикинь. Как гранат выглядит. Нет, выглядит как апельсинка. Сейчас, я не буду полная. Давай. А в чем прикол? Твой вердикт. В чем прикол? Не знаю, 3 доллара за штуку в чем-то должен же быть прикол. Ну, вкусные, да, но я не скажу, что там прям что-то такое сверхъестественное. Ну, это просто мандарин такой большой. Угу. Еще так апельсин смахивает. Хороший. Что за среднее между мандарином и апельсином? Ну, да. вкусные. Ну, вкус хороший, да. Косточек нет вообще. Очень вкусные. Но 3 доллара за штучку я бы не отдала. Может, нам какой-то чуть-чуть подсушенный попался еще? Нет, хороший. Вот он вот здесь вот попробуй вот эти вот внутри. Очень вкусно.